Шар на шар, морковка нос. Вот и снеговик подрос. Эти простые правила знакомы всем с детства. Слепить снежные шары, соединить, а дальше как подскажет фантазия. Софья со своей бабушкой сегодня сделали настоящую снежную принцессу. Я назвала ее Снежинка. Волшебное царство из снега – дело рук юных скульпторов. От большой мыши до самого маленького снеговичка. Кому-то вместо ведра надели модную кепку, а кого-то нарядили на карнавал. Мы подготовили разные детали для того, чтобы клеить на эти снеговики. Сделали карамельку. Мы все вместе, пятером. Пятером, да. А как зовут снеговика? А? Мушкетер, классная шапка. Вот вырезаем, что больше получается свинья, конечно, пока. Но сейчас у нас папа, надеюсь, принесет нам краски, и мышь уже будет мышью. Были забавные праздничные дни, и он решил отдохнуть, полежать. Для снежных профессионалов не страшны даже погодные сюрпризы. Как видите, снег сегодня не такой липкий, и лепить снеговиков из него не совсем получается. Поэтому участники берут уже вот такие готовые формы, обтачивают их лопаткой, заправляют вот так вот водичкой и получают уже вот таких красивых снеговиков. 5 КАМАЗов снега и 3 килограмма моркови. Для счастья участникам много и не надо. Фестиваль проходит в Казани второй раз и уже стал доброй зимней традицией. Наталья Мезина, Алмаз Зиединов, ТНВ, Казань. Все новости дня, выпуски программы «Новости Татарстана», программы и фильмы на сайте tnv.ru и на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.